Всем привет и добро пожаловать на мой канал. В этом видео я хочу показать вам свою подборку парфюмов, где главной нотой заявлен мускус. Говоря про мускусные ароматы, очень часто можно услышать сравнение про телесность, про эротичность, про сексуальность, про такую какую-то загадку. И на мой взгляд, самым таким ярким подтверждением этого, самым таким красноречивым, что ли, являются рекламные кампании 80-х годов. Вот давайте посмотрим на несколько. У меня не будет этих ароматов в подборке, мне просто очень понравились эти картинки. На первом изображении это реклама Midnight Mask. Здесь очень такой интересный слоган. Написано, что мой папа всегда говорил, что после полуночи ничего хорошего не происходит. Мой папа ошибался. И здесь изображена девушка с мужчиной, у них явно какое-то свидание, она вся в восторге. На следующем изображении это Intimate Mask от бренда Revlon. И здесь вообще уже речь про то, что некоторые вещи должны оставаться секретом. Это что-то очень такое секретное между мужчиной и женщиной, только между ними. И, наконец, последняя картинка, которую хочу вам показать, это Skin Mask. Здесь вообще уже практически такая эротическая история, красивая женщина, очень чувственная, и здесь тоже история про то, что это именно мускусный аромат. Я согласна с подобным отношением, и позиционированием именно мускусных ароматов. Мне кажется, здесь не хватает еще одного изображения, которое было бы актуально в наше время, то есть это ароматы чистоты. Об этом чуть позже, поэтому давайте перейдем к первому аромату. Первый парфюм, который хочу показать, называется Assalat Al Mask от бренда Arabian Oud. Вот так выглядит упаковка, очень лаконично, очень просто. Это аромат мускусный, очень чистый мускус и стиральный порошок. Вот представьте, что вы постирали белую рубашку, вытащили ее, и вот есть ощущение, что немножко вы ее не дополоскали, то есть не хватило буквально одного раунда, и это пахнет стиральным порошком, очень чистым, очень скрипучим. Я знаю, что это своеобразный такой, конечно, аромат, но мне очень нравится. Затем, спустя какое-то время, вот особенно на коже, появляется такая кислинка. Но это не кислинка мускуса или, например, грейпфрута или лимона. Нет, я все долго не могла понять, что же это такая вот за знакомая нота кислинки. Посмотрела отзывы, как обычно. В общем, это кислое яблоко. Вот представьте, что вы собрали кислые яблоки, или не собрали, купили, неважно. Разрезаете их, и вот этот запах, который вам попадает в нос сразу, кислое, свежее яблоко. И вот это все вместе, вот этот мягкий, чистый мускус, стиральный порошок Tide. Кстати, если Tide выпустит свою отдушку, как Nivea когда-то, я куплю. Все вместе это получается невероятно кристально чистая комбинация. Вот это действительно аромат чистоты. На мой взгляд, он идеально будет вместе с белой рубашкой, белым костюмом, белая футболка, белое платье, белое пальто. Тем более, что много кто его носит. Плюс это, конечно же, те страны, и регионы, где изначально очень тепло. Он дает невероятное ощущение вот этой вот чистоты, и он не душнило в плане того, что это не мускус, который вас удушает. Наоборот, он дает какое-то очень приятное чувство свежести. В плане его стойкости, значит, он стойкий бесконечно на одежде. На коже я чувствовала его, утром я побрызгала, к вечеру слегка пахнет. И появляется немножко такой нежный, сладковатый подтон. Я не могу различить, это мускус или какая-то такая немножко пудрово-ванильная история. Но в нем есть такой вот сладковатый акцент, который остается на коже. Шлейфа у него как такового огромного нет, я поэтому и назвала его не душнилой, потому что он никого не удушает. На мой взгляд, этот парфюм, он еще прекрасно подойдет и мужчинам. Но, кстати, по отзывам говорят, что этот аромат более красиво раскрывается именно на мужской коже. Не знаю. Если вы любите мускусные ароматы, и вы, что называется, еще не нашли тот мускус, который вот на вас бы, как это говорится, сел красиво, и вы любите ароматы чистоты, Tide, Ариэль, Миф, наше все, вот. Это он. Мне очень нравится. Очень красивая лаконичная упаковка. Абсолютно не грязный мускус. Я знаю, что он продается в онлайн-магазинах. Я покупала его в Стамбуле, в их бутике. Поэтому, в принципе, доступен он у нас в стране и в других странах. Поэтому вот. Следующий аромат называется Tender Rose, также от бренда Arabian Oud.
Очень красивый, женственный такой розовый цвет с золотом, очень так немножко по-восточному, очень лаконичная совершенно форма, тут вообще об углы можно порезаться. Сам аромат, когда я пробовала, он мне что-то очень сильно напомнил. И я пока вот домой не приехала, все не могла вспомнить, что же это. А потом я вспомнила. Этот аромат – это более мускусная версия Габриэль Шанель. Вот он у меня есть. Ну, я не могу сказать, что здесь как-то вот они супер, наверное, одинаковые, да, но в плане упаковки я имею в виду. В плане аромата, да, они очень похожи. Я делала параллельный затест. Tender Rose – это, как я и сказала, более мускусная версия, и она чуть более сладкая, да. Вот если посмотреть на ноты того и другого аромата, то они будут похожи. Но в моем личном восприятии вот это такой чуть более люксовый, сладковато-фруктовый аромат. Здесь же вот с Габриэль Шанель это все-таки более такой цветочно-медовый для меня аромат. Но они действительно очень похожи. Поэтому, если вы любите вот Габриэль Шанель и подобную направленность у Шанель, то эта версия, это, что называется, такое восточное прочтение. Если говорить именно про раскрытие этого аромата, то я его чувствую так. Мускус, груша такая тоже не сладкая и роза. Но здесь вот роза мне нравится, потому что здесь и мускус, он не кислый абсолютно, и роза здесь не кислая. Хотя здесь заявлено немножко таких цитрусовых нот. На мой взгляд, их тут минимальное количество. Вот этот аромат, он в течение дня на вас меняется. По крайней мере, я в какой-то момент вдруг раз, как-то какой-то запах жасмина, каких-то белых таких цветов, какой-то вот такой вдруг раз сладкий какой-то акцент. То есть вот с этим ароматом, в отличие, например, от первого, который абсолютно монотонно на вас звучит, вот этот будет меняться в течение дня. У него еще есть особенность, он не похож на какие-то вот такие яркие, восточные женские ароматы, которые вот они очень громкие. Нет, он как будто приглушенный, вот как будто громкость немножко убавили, и вот он очень нежно звучит, очень обволакивающе. Вот у него, кстати, есть все-таки шлейф. Я бы сказала, что шлейф у него не очень большой, но он как бы таким вот так, в радиусе, да, наверное, сколько там, да, вот до сюда примерно. Его можно почувствовать. Сам мускус здесь, он, наверное, такой более в сладкую сторону, он такой сладковатый, не такой обволакивающий, очень такой не выпирающий, но я его чувствую. Он здесь есть, и он здесь как будто вот всю вот эту композицию, он как бы так держит на себе, это каркас этого аромата. Поэтому, если у вас есть возможность протестировать в вашем городе, да, или вы знаете, как пахнет Габриэль Шанель, вот добавьте туда немножко мускуса, и получится вот этот аромат. Следующий аромат, который хочу показать, называется Musk от бренда Alicia Ashley. Это аромат, который мне положили в подарок за покупку, уже второй, вот у меня такой флакончик, первый я извела. Я думала, что он дорогой, посмотрела, оказывается, он стоит у нас примерно от 3 до 4 тысяч в онлайн-магазинах, а если вы находитесь не в России, то он продается и на eBay, и на Амазоне, там стоимость варьируется от 18 до 35 долларов примерно. Этот аромат вообще вышел в 60-е годы. Вот посмотрите, пожалуйста, на его рекламную кампанию Dangerous But Fun. Ну, я, конечно, не очень такая dangerous but fun, хотелось бы, но нет, к сожалению, то есть такая опасная, но веселая. Но, в общем, про сам аромат. Этот аромат – это очень женственный, сладкий мускус, который, на мой взгляд, как раз вот про какую-то такую очень интимную историю. Я не могу сказать, что как-то я в полной мере для себя раскрыла всю красоту ретро-ароматов. Здесь нет какой-то сильной такой вот ретро-ноты. Я почему и подумала, что хочу его купить тоже, потому что здесь он пахнет мне вот мускусом, ирисом. И когда он усаживается через какое-то время, я чувствую вот какой-то такой немножко, даже, наверное, может быть, древесный такой аккорд, но совсем чуть-чуть. В большей степени это все-таки мускус и пудра. Этот аромат, он, на мой взгляд, похож чем-то по направленности на Glory Musk от бренда Arabesco. Аромат Glory Musk, я все собиралась его купить, мне он очень нравится, тем более, что это экстракт де парфам, это духи. И Arabesco, в принципе, мне нравится. Единственное, что у них, конечно, многие ароматы,
Они не дублируют, но очень похожи на известные ароматы. Но это частая история, как я понимаю, в арабской парфюмерии. Вот он похож на этот аромат. У него есть такая кремовость, вот как будто вы нанесли крем для тела, но такой хороший крем. Это, возможно, что-то даже такой крем из спа. Вот он очень, мне кажется, красиво подойдет именно зимой, потому что в нем какая-то есть такая вот очень нежная нота, как будто вот хорошая ткань на вас, какой-то шелк, что-то очень такое вот шелковистое в нем присутствует, приятное именно к телу. Если вы не нашли еще тоже вот себе мускус, который вам бы нравился, вот это, мне кажется, неплохой вариант. Почему? Потому что он, во-первых, доступен, во-вторых, он не стоит супер дорого. У него концентрация туалетная вода. Я не могу сказать, что он прям сильно стойкий, то есть я вот его нанесла, ну, наверное, уже через пару часов там совсем чуть-чуть вот этот пудровый, сладковатый такой привкус остается, но он мне также немножко напомнил аромат от Экснеила, Sweet Morphine, который у них называется, тут более такой ядреный, здесь он все-таки помягче, это такой нежный все-таки мускус. В общем, это мускус, который вот, что называется, для свиданий, да, для таких интересных вечеров. Меня в нем подкупила вот какая-то такая мягкость, округлость, очень комфортный в плане носки. В общем, я куплю себе обязательно флакончик, вот этот вот маск от Алисия Эшли. Следующий аромат я уже показывала в самом первом своем видео. Он называется Violet Musk от бренда Ajmal. Я тогда говорила о том, что в теплое время года мне не очень он нравится, а вот сейчас зимой он, конечно, звучит по-другому немножко. Он похож для меня сейчас на аромат от Serge Lutens, который называется Clair de Masque. Они очень похожи в своей направленности, но здесь это такой вот мускус в первую очередь, конечно, с фиалкой, и он очень долго на мне держится, и на одежде, и на мне. Вот с Serge Lutens там, к сожалению, нет. Я бы даже сказала, что аромат от Serge Lutens мне нравится чуть больше, но из-за того, что через полчаса я вообще его на себе никак не чувствую, возможно, окружающие чувствуют, но мне все-таки важно, чтобы я тоже могла этот аромат ощущать, поэтому вот, это такой у меня Serge Lutens заменитель. Если говорить про его раскрытие, то я сразу чувствую мускус и фиалку. И здесь есть небольшая кислинка. Вы знаете, я посмотрела ноты, я посмотрела отзывы. Никто об этом не пишет. Возможно, дело в том, что он у меня уже достаточно давно. Я его купила, по-моему, в 19-м, что ли, году или в 18-м. Вот здесь появилась нота какао. Я прям отчетливо ее чувствую. Это такое вот кислое, несладкое какао. Очень такое приятное, потому что я с осторожностью отношусь к кофейным и шоколадным ароматам, я пока вот в поиске таких вот идеальных, да, но мне нравится, может быть, дело в зиме, не знаю, но я прям полюбила этот аромат. Здесь вообще изначально это цветочно-мускусный аромат, но, как я и сказала, здесь все-таки он, наверное, более в сторону ароматов чистоты, но с таким слегка цветочным акцентом для меня. Все-таки здесь какая-то вот гурманика проскакала для меня немного. Возможно, дело в том, что он вот столько времени уже, сколько получается, да, 3 года, 3,5 года он простоял. Я думаю, что если вы любите цветочно-мускусные ароматы, фиалки близки вашему парфюмерному сердцу, то вот. Вот такой у меня получился обзор. Я пойду готовить вам уже новогодние ролики. Большое вам спасибо за просмотр и всего вам самого хорошего.